Акупунктурные точки от кашля и для повышения иммунитета. Точка 1 расположена в области еремной ямки. Аккуратно массируем вилочковую железу, отвечающую за иммунитет. Точка 2 расположена в области передней поверхности шеи с обеих сторон на 2 пальца ниже ключицы. Массаж способствует усилению защитной функции слизистой оболочки глотки и гортани. Точка 3 расположена в области выступающего угла грудины на уровне 2 и 3 ребра. Уменьшается кашель, улучшается кровообращение пищевода, трахеи и бронхов. Точка 4 расположена между 7 и 1 грудными позвонками. При наклоне головы вперед 7 шейный позвонок самый выступающий. Массаж этой точки способствует нормализации деятельности сосудов сердца, легких, бронхов, помогает бороться с глубоким кашлем. Будьте здоровы, не болейте, практикуйте.